Sexy Lover. Интересно, что поклонники этого немецкого дуэта сразу отметили некую симметричность альбомов первого и второго периодов творчества Modern Talking. Особенно отмечают схожесть названий синглов из второго альбома, так сказать, старого периода Sherry Sherry Lady и нового периода Sexy Sexy Lover. Ну а похоже ли звучат эти песни, решайте сами. Sexy Sexy Lover прямо сейчас. Электронные билеты по самой низкой цене на сайте radiorecord.ru. Запрещено для детей. Ух ты, бля! Она говорит, я пришла вот только и забронировала на 8 сентября. Ой, осторожно, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, машина разбилась. Подождите. Ой, такая авария. Ну мы на трассе едем. Все, бросай трубку. Скоро сейчас будет. Сейчас скорую вызывай срочно. Вызывай скорую срочно. Леша, уходи, Леша, тормози нахуй, включай аварийку и становись посреди трассы, хотя в моем мнении. Леша! Леша, блядь! Пиздец, приехали. Вчера по 29 направлялся. На 200 рублей. О, блядь! Ай! Тихо! Пиздец. Дурачок. Видели сами, да, все Видел, это? да. Слушай, не смотри, что с людьми стало. Ебать, труп. Чисто идиот. И текай. Я уже 4 буксы заменил. Мне хорошо, Там что... ничего не тебе написала, мать? Что? Ох, ёптова. Нихуя себе. Там никого не Пиздец. было, а? Есть, блядь. Шестерка. Где-то внизу и светит звезда. Право едем.
пиздец. Ёбаный в рот, блядь. Смотри, он горит. Да я вижу. Либо отъедь назад, либо вперед, он взорвется с нами. Матерь моя дорогая. Это пиздец. Володя, переходи быстрее на этот ряд. Тихо, быстрее не надо. Ой, ёб твою мать. Пиздец, Вова. Это же явно все. Куда ты прешь, блядь, урод нахуй? Ёб твою мать. Пиздец. Блядь. Ёб твою мать. Дебил. Баба, наверное. Мама родная. О, Господи. Тихо, стой, стой, не вылазь. Долбоеба кусок, блядь. Стой.
Слушай, я не знаю. Не бойся, ничего не случилось. Все живы, ничего не случилось. У нас запись в видеорегистратора. Ничего не случилось. Пронесло нас. Просто пронесло. Вообще. Я все хочет, и пиво хочет. Правильно, может, 75 лет. Выключай быстро, Дима, выключай! Выстегивай! Витка, как у тебя угораздило-то, а? Это ж какие переживания теперь у тебя начнутся. Ой! Ой! Валера, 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 Валера! Назад! Назад! Твою мать, а? Не успел я. Твою мать, а?
Мама! Матерь моя дорогая! Это пиздец. Володя, переходи быстрее на этот ряд. Тихо, быстрее не надо. Ой, ёб твою мать. Пиздец, Вова. Sexy Lover. Интересно, что поклонники этого немецкого дуэта сразу отметили некую симметричность альбомов первого и второго периодов творчества Modern Talking. Особенно отмечают схожесть названий синглов из второго альбома, так сказать, старого периода Sherry Sherry Lady и нового периода Sexy Sexy Lover. Ну а похоже ли звучат эти песни, решайте сами. Sexy Sexy Lover прямо сейчас. Рекорда. Электронные билеты по самой низкой цене на сайте радиорекорд.ру. Запрещено для детей. Ух ты, бля. Надо я пришла, вот только и сделала на 8 сентября. Ой, осторожно. Это же явно все. Куда ты прешь, блядь, урод нахуй? Ёб твою мать. Пиздец. Блядь. Ёб твою мать. Дебил. Баба, наверное. Мама родная. О, Господи. Тихо, стой, стой, не вылазь. Долбоеба кусок, блядь. Стой.
Ой-ой-ой, машина разбилась. Подождите. Ой, такая авария. Ну мы на трассе едем. Все, бросай трубку. Скоро сейчас. Сейчас скорую вызывай срочно. Вызывай скорую срочно. Да, Леша, уходи нахуй. Леша, тормози нахуй. Включай аварийку и становись посреди трассы. Да, мое мнение. Леша! Леша, блядь! Пиздец, приехали. Вчера по 29 направлялся. На 200 рублей. О, блядь! Ай! Тихо! Пиздец. Вот это, блядь. Дурачок. Вы же видели сами, да, все? Видел, да. Слушай, ты смотри, что с людьми стало. Ебать, труп. Чистый идиот. И текай. Я уже 4 букса заменил. Мне хорошо, Там что... ничего не тебе написала, мать? Че? Ох, ёпта. Нихуя себе. Там никого не было, а? Есть, блядь. Шестерка. Где-то внизу и светит звезда. Право едем. Или дальше. Ой, быстрее, быстрее, уезжай, Толя, в огонь! Взорвется машина! Быстрее, отъезжай, ёб твою мать! Пиздец! Ёбаный в рот, блядь. Смотри, он горит. Да я вижу. Если либо отъезд назад, либо вперед, он взорвется с нами.